И еще один поистине драгоценный подарок к профессиональному празднику ожидает вас, друзья. Голос этой певицы, на мой взгляд, способен противостоять любому злу и несправедливости. И, конечно, сегодня она здесь. Лера, я с тобой совершенно согласен. Волшебная, неповторимая, неподражаемая народная артистка нашей страны Тамара Гверцители. Шумят, притаилось тепло у земли. Мы, как листья, что с ветром летят, что друг друга еще не нашли. Темнела река подо льдом, и крыла моего никогда не коснешься ты красным крылом. Ты меня в листопад не зови, не зови. Ночью листья стучатся в дома. Тамара Гверцители. Спасибо, с праздником мирного неба и любви. Спасибо. Тамара Гверцители.